Привет всем, дорогие друзья, и добро пожаловать на наш канал. У нас сегодня воскресенье, такой хороший день, настроение у нас хорошее. Короче, мы с Игорем решили сегодня кое-что сделать. То есть не сегодня мы это решили, вчера, детки еще не знают. Дети все пошли на улицу гулять. Оля их забрала всех там играться, гулять. Андрюшка как раз поспит на обед в колясочке. А мы хотим сделать камин из картона. Такой фальш-камин, который создаст уют у нас, новогодний уют возле елочки. И у нас, короче, план урагана, шкафчик возле зала убрать и вместо него сделать камин с помощью картона, немного его украсить. Конечно же, на Новый год это все мы будем по-другому украшать. Но сегодня хотя бы, знаете, его, надеюсь, доделать. Посмотрим, что получится. Так что, как мы его сделаем, я вам покажу обязательно. И вот так выглядит вообще конечный результат, с чего у нас все началось. Это у нас уже вечер, конечно же. Дети уже в полную силу здесь играют, фотографируются. Украсили мы чисто символически здесь наверху. Это так, чтобы создать немного уют. Конечно же, потом у нас все будет по-другому. И просто так я сейчас поставила огонечки, вот эти свечки. Все, вот такой камин мы сегодня сделали. Так что, как мы его создавали с Игорем, я вам покажу дальше. Вот такой вот красивый. Ну, мне очень красивый, потому что мы постарались, конечно же, на славу. Этот шкаф мы уберем на Новый год. И вместо него поставим камин. И с этой стороны будет елка. Красота будет. Собрали из нашей кладовки все картоны, которые могли только найти. Из-под телевизора, каких-то посылочек и так далее. И сейчас будем формировать стены, все так, как положено для камина. Я себе нарисовала на бумажке, как хочу, чтобы камин выглядел. Мы примерно посчитали, каких размеров он должен быть. В конце я поделюсь с вами размерами, возможно, кому-то тоже будет интересно. Сделали мы этот камин буквально за полдня. Очень легко, быстро, непринудительно, но эффект нас, конечно же, порадовал. Дети, когда пришли с улицы, они остались просто спонтанные идеи, они всегда самые лучшие. Потому что реально у нас эта идея пришла прям мгновенно в голову. Мы просто сидели утром, пили кофе, смотрели телевизор. Я говорю, а что, если бы нам попробовать сделать камин? И от чего я отталкивалась от того, чтобы сделать камин? От того, что у меня остались самоклеющиеся пластины, 3D обои с сайта AliExpress. Ссылочку я оставлю в описании, которыми я обклеила всю ванную и который у меня фартук на кухне обклеен. Поэтому мы оттолкнулись от этой идеи, что у нас остались вот эти самоклеющиеся обои, и из них очень красиво бы получился камин. Верхушку, но потом мы ее отклеили обратно, так как надо было сначала закрепить хорошенько низ. Так колонны они у нас сместились немного местами, поэтому в последующем мы сначала крепим низ, а потом уже верх.
Для верхушки в итоге мы использовали другую коробку, так как первоначальная коробка нам почему-то не нравилась, как она не была устойчивой совсем. Все-таки хочется, чтобы конструкция продержалась, считайте, с этих пор и там хотя бы до серединки января, пока все праздники не закончатся. Поэтому хотелось, чтобы конструкция была более надежной. Сверху из толстого картона мы соорудили якобы такую столешницу, тоже из 2 слоев картона. Это у нас такой гофрированный картон, был очень толстый, даже не помню, откуда он у нас, из какой-то мебели остался. И соорудили мы такую якобы столешницу, которая выступает немного по бокам и впереди. В итоге у нас вот такая вот конструкция получилась, которую мы уже полностью закончили. Осталось ее только оформить. Все очень основательно приклеили с помощью скотча. И сейчас буду пользоваться вот этими пластинами, которые я и рассказывала. Они 70 на 77 сантиметров на самоклейке. Очень хорошо сцепляются. И мы вот так очень долго, конечно же, мы игрались. Ну, имею в виду в соотношении того, что мы думали, что в конце окажется все намного быстрее, то, конечно же, хотелось все сделать аккуратно, красиво, поэтому мы поигрались немного, чтобы все было хорошо и без каких-то видимых недостатков. И вот так по очереди мы все приклеивали. Время дети уже пришли с улицы, с прогулки, и Андрюшка нам активно уже там помогал. Остальные детки, они остались просто в восторге от самой идеи, что мы делаем камин. Они всегда так же, как и я, мечтали иметь камин в доме. Думаю, ну пускай в этом году, если у нас нет возможности куда-то поехать, куда-то выехать из этого карантина, то хотя бы устроим себе такой вот праздник с помощью камина. Ну все, вот таким образом мы обклеиваем полностью все части камина до самого конца.
скоро звездочки наши сорвет. Вот такой вот каминчик у нас получился. Мы очень рады. Конечно же, это все просто я так быстренько, на быструю руку выложила. Декор, хоть как-то посмотреть, как бы и смотреться. Все я буду декорировать совсем по-другому, не так, как сейчас. Но сейчас для разнообразия немного такого рождественского настроения. Лерка, включи свет, пожалуйста. Андрюшка будет иметь чем играть. Вот такой камин. Мы, конечно же, уберем этот шкаф. Камин будет там, здесь будет елка, здесь будет, потом здесь будет стол с этой стороны. Короче, у нас будет такой новогодний уголочек. Получится, я рада. Мы сегодня это сделали. Я давно мечтала сделать искусственный камин. Конечно же, он не вечный, но на 1 год уж точно хватит. Ксюша даже платьечко одела новогоднее. Такое. Так, а сейчас детки хотят приготовить печенюшки. У нас есть вот такие вот формочки различные. Тут и снеговичок, и елочки разные, и ангелочки. Хотят делать печеньки. А вот что делает Игорюша. Папа был на рыбалке. Посмотрите, какая рыбеха у нас здесь. Сейчас, а то я свет закрываю. Вот какая рыбешка. У нас знакомый ловит рыбу, и вот он нам дал рыбку. Игорь ее чистит, все, помыл. Будем... Сейчас он одну пожарит нам, да, Игорюшка? Пока мы будем печеньки печь. А мы будем заниматься выпечкой. Да. Так, ну что, девчонки, мальчишки, давайте начинаем. Тут у нас 4 яйца, двойная у нас порция, сразу предупреждаю, так как нас много. Да. Так, Артем, давай сыпь сахар. Весь. Весь, да. А я? Вот так, сейчас поставим, пускай чуть-чуть взбивается. Сейчас чуть-чуть собьется, такую пышную массу. Потом добавим сухие ингредиенты. Так, Ксюша, да. Мешай вот муку с разрыхлителем. И что? Мешай ее чуть-чуть, сейчас я ложку дам. Просто чуть-чуть перемешай. Сейчас будете все по чуть-чуть добавлять муку в тесто. Это такие самые простые, обычные песочные печенюшки. Сверху мы их будем посыпать коричневым сахаром, вырезать формочки и ставить выпекаться. Так, яйца взбились с сахаром, да. Вот до такой густой массы. Теперь надо добавить размягченное сливочное масло. Так, Ксюша, добавь, а то оно полное. Давай вот так вот, все масло. Так. Угу. И перемешаем опять. Сильно не размешиваем, не вымешиваем, просто перемешаем. Дальше добавляем совсем вот так по 1 ложечке муки, пока у нас не будет крутое тесто. Ну, не крутое, а мягкое. Давай, добавляйте. Валера. Бери. Все. Все, так пока не добавим всю муку абсолютно. Артем сказал, что будет участвовать, когда надо будет вырезать формочками. Ему не интересно, он мальчик. А девочки только и ждут: мам, когда будем что-то выпекать вместе? Ну вот, печенюшки и будем. Так, сейчас, подождите, я насадку поменяю уже для теста, потому что оно становится плотным. И надо поменять насадку для теста. Все, вымешали мы всю муку. Теперь вот так вот лопаточкой перекладываем тесто на стол. Оно мягкое. Да. Я эти формочки все сделаю. Лет, пока убери формочки туда. Для формочек еще рано. Да. Сейчас я выложу все тесто. Пока это сделаем. Здесь упало.
И вот таким вот образом немного теста вымешиваем. Да. Оно с маслом, поэтому не прилипает к рукам. Так, тесто я чуть-чуть вымешала, разделила на 2 части. Перекладываем в пакет и отправляю в морозилку на минут 20, чтобы чуть-чуть охладилось тесто, чтобы с ним было легче работать. Я максимально вот так приплющиваю, чтобы оно быстрее охладилось. Через 20 минут будем делать печенюшки. Да. Так, тесто я уже раскачала. Вот такое не, ну, полсантиметра где-то. Оно такое мягенькое. Сейчас мы выберем какие-то новогодние вот эти формочки. Вон звездочки надо. Это у нас какой-то ангелочек или кто это такой? Вот луну. Вот этот еще. Колокольчик. Колокольчик. Сердечко. А это что? Не знаю. Не знаю я. Это уточка, нет. Давайте, вырезайте. А я буду складывать на противень. Я буду ангел. Так, максимально к этой, Краю. к краю, чтобы больше поместилось. Вот. Итак, рядом. Ксюш, наоборот, поверни. А, Вот эту. Вот так. хорошо. Давай, вырезайте. А я буду их складывать потом на противень. Ближе, Артем, ближе, чтобы больше поместилось. Вот так вот. Потом ты будешь их снимать. Я буду снимать, потому что они тонкие, порвутся. Вот так. Снимаю. Так, а ну хоть попробуй их снять. Они слишком тонко я раскатала. Ну дай одну попробуй, Лер. Ксюш, ты их не снимай. Я их сниму, чтобы они не порвались. А, нормально, вот. Сейчас мы их еще сахаром присыпем. Да, я вот эту же хочу. Давай, бегом, все ставьте. Ой, Бегом, бегом. Берите звездочки, сердечки на Артем. Ой, мама там упала. М? Она упала. Вот. Сюда. Я возьму звездочку. Сердечко. А, это одно тесто, еще одно есть целое. Еще одну? Да. Нас же много. Я сердечко сделала. Можно еще раз вот эту? Ты делай сколько хочешь. Носок. О, это этот. Делай ближе. Носочек. Это этот носочек. Это сапог. Сапог. Носочек. Носочек. У меня это носочек. Лера, ближе делай. У меня и олени, бычки, и сапог носочек. Ничего страшного. Кто хочет, меня понимает, правда? Я буду нос сделать. Еще. Сюда поместится. Ставь какие хочешь. Ой. Да, вот так пальчиком. Цик. Мам, Всё. на. Вот. Сюда покажи. Сейчас, пока одна партия выпечется, там надо буквально 10 минут в духовке. Папа тоже сделает одну. А ну. Я сделал комету. А можно это тоже сделать? Это Любые, какие хотите. тоже погодно. Сейчас их в духовку поставим. 10 минут, и они будут готовы. Делаю новогодние. Делайте какие хотите, все равно вы их съедите. Лера, ближе делай. Давай я соберу. Посыпаю печеньки сахаром, чуть-чуть их утапливаю. Андрюшка, ты опять здесь лазишь? Ну и сама естественно. Можно обычным сахаром, а мы коричневым. Красивее, чтобы было. Не, эти уже не ставь, Ксюша, нету места. Сейчас второй раз. Не надо. Не надо.
Последний заход печенек печется. Рыбка наша уже готова. Пожарили ее с кукурузной мукой. И сделали обычный салатик, помидоры, огурчики и лучок. Вот тут уже часть печенюшек, вот как выглядят. Такие красиво. А запах Уже стоит. кушаем. Еще 2 противня там внутри. Сейчас испекутся. Мы быстренько поужинаем. Мне дети тоже едят рыбку и салатик. И потом попьем чай с печенюшками и спать. Наши печеньки готовы. Посмотрите, какая гора печенья. С учетом того, что уже каждый по чуть-чуть уже взял на пробу. Такие они получились прям песочные, мягкие. Посмотрите, какие они мягкие внутри. Получаются очень вкусные, ароматные, пахнут ванилькой. Все вот такие они мягкие. Думаю, их надолго у нас не хватит, потому что очень уж вкусные. Мы сейчас, после того, как поели, рыбку, салатик, заварим по кружечке чая. И так пахнет в доме красиво, выпечкой. И уже немного такого новогоднего настроения. Сделали камин. Где-то что-то уже какие-то мелкие украшения уже есть. И уже такое ощущение, что на улице такой мороз, а мы согреваемся кружкой чая с печенюшками такими вкусными. Детки приготовили, они самые вкусные, потому что дети приготовили, они едят их с удовольствием, потому что сами лепили. Ну все, дорогие друзья, на такой вкусной нотке мы с вами прощаемся на сегодня. Я желаю всем хорошей рабочей недели с понедельника. Оставайтесь всегда добрыми, здоровыми, счастливыми и увидимся совсем скоро в новом видео. Всем пока-пока!